21 год лишения свободы за то, что сказала правду, неугодную властям. Подписывайтесь на наши обновления и точно будете в курсе всего самого актуального. Журналистка и гражданская активистка из ГБАУ Ульфатханим Маматшоева Верховным судом Таджикистана приговорена к 21 году лишения свободы. Осведомленные источники сообщили, что приговор был вынесен в начале этой недели. Другие подробности неизвестны. Верховный суд не комментирует вынесенный приговор. В отношении Ульфатханим Маматшоевой было возбуждено уголовное дело по 8 статьям Уголовного кодекса, в том числе в публичных призывах к свержению власти. Сама гражданская активистка в беседе с журналистами прямо перед ее задержанием говорила, что она не совершала никаких противозаконных действий. Ранее Госдепартамент США в коротком заявлении выразил обеспокоенность длительными тюремными сроками в отношении журналистов, блогеров и гражданских активистов, которые использовали свое право на свободу мнения. Мы требуем, чтобы судебные процессы прошли открыто и справедливо. Лица, задержанные незаслуженно, должны быть освобождены, говорится в опубликованном 8 декабря заявлении Госдепа США в Твиттере. Ульфатханим Маматшоева, журналистка и гражданская активистка из ГБАУ, была задержана после майских событий в регионе. Власти Таджикистана 17 мая обвинили гражданскую активистку наряду с Маматбакиром Маматбакировым и Алимом Шерзамоновым в организации акций протеста в Хароге. Спустя день МВД Таджикистана сообщило, что члены террористической группировки были обеспечены оружием и боеприпасами под руководством и при финансировании находящихся в розыске члена экстремистской террористической организации Алима Шерзамонова и его сообщников Халбаша Халбашова и Ульфатханим Маматшоевой. А по вашему мнению, эта женщина виновна? И как вы относитесь к таким чисткам? А после майских событий в Хароге и в Рушане были задержаны сотни участников акций протеста. Среди них десятки гражданских активистов. Некоторые из них приговорены к длительным срокам тюремного заключения. Задержанные и их родственники отвергают предъявленные властями обвинения. 65-летняя Ульфатханим Маматшоева работала независимым журналистом. Окончила факультет русского языка и литературы Таджикского государственного университета. Затем работала на телевидении и радио Бадахшан. Является основателем общественной организации «Закон и честь». С 2003 по 2014 год преподавала в Российско-Таджикском славянском университете. В 90-е годы входила в состав сил самообороны Бадахшана. Международные правозащитные организации подвергли таджикское правительство резкой критике за арест гражданских активистов в ГБАУ. В частности, Human Rights Watch обратилась к правительству Таджикистана с просьбой прекратить незаконные аресты и несправедливые суды над жителями ГБАУ. Human Rights Watch распространила 23 августа обращение, в котором призвала власти Таджикистана положить конец этой практике и придерживаться своих международных соглашений для обеспечения справедливого судебного разбирательства. А как вы думаете, такое давление других стран и правозащитных организаций хоть как-то влияют на наше правительство? У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи!